что я хочу сказать? Впервые за всю историю в России и в Татарстане проходят торжества в честь великого татарского классика XIX века Габдеш-Жаббара Кандалы. Тем более в знаменательный, очень знаменательный для него год. 225 лет со дня рождения. И я очень рада и благодарна судьбе, что могу внести свой посильный вклад в увековечивание его творчества. А виновником моей преданности Габдеш-Жаббару Кандалы является Ринат Софиевич Мухамадиев. Он в 2010 году в издательстве «Заман» издал книгу «И жены». И жены под его редакцией на татарский язык. Он перевел со старотатарского на татарский язык. И вот по этой книге я перевела вот эту книжку. Эта книга вышла в январе месяце, в начале января. Назвала ее «О милая». Но перевел здесь неправильные слова. Там некоторые слова он заменил, ну там арабские, персидские заимствования на современные татарские слова. Ну это незаметно, да? Ну это незаметно, так как я... с татарского на татарский перевод? Нет, ну, я читала книгу Усманова, Кандалы, толстую книгу, собиратель, академик Усманов. Разницы большой нет, конечно, да? Вот. Что еще хотела сказать? Перевод. Ну, эта книга стала для меня открытием интереснейшего поэта, татарского классика. И я занялась переводом. И работаю до сих пор. Переводская работа была до этого? Переводили? Да, я переводила. Она сама пишет? Я поэт. Да, я переводила успешные переводы, у меня были очень с тувинского языка. Правда, с подстрочником на тувинского, и переводы были авторизированные, одобренные автором, и в каком-то году, уже не помню, на международном фестивале славянские традиции я получила золотую нику, первую премию за перевод с тувинского языка. Так что после этого у меня пошли переводы. Вот. Я сейчас прочитаю вам несколько стихотворений. Да. Когда приснится образ твой, глаза узреют сон такой, начнут плясать передо мной кичливые груди твои. Пугает тот мираж извне, терзающий меня во сне. С душой бы не расстаться мне, когда я в грезы погружен. Вмиг горы, степи обойдя, я прилетел бы до тебя, прилег бы я, обняв тебя, навек тобой уже пленен. Коль влюблены, найдемся мы, соединясь устами мы, обнявшись ввысь взлетаем мы, оставшись только мы вдвоем. О мой Аллах, с красивой столь, мне ложе разделить позволь, вкус поцелуя снять позволь, в плену объятий быть ее. В конец сожгло, опалило, приветливо речью письма. Аж слюнки из уст обронил я, смакуя твои имена. Когда же будем мы вместе, без писем тоску не стерпеть, Аллаха проси о встрече, Шакирду не дай постареть. Когда в медресе гулы споры, душа лишь с тобой говорит, любовь не уснет так скоро, огнем днем и ночью палит. Ведь я же не так далеко, ни в Шаме я, ни в Медине, увидеть тебя нелегко. Душа моя только в Амине. Сейчас такое, немного. Я еще прочитаю, это вечер Кандалы. Постой-ка, дядя, не спеши, поласковей к себе прижми. Отрадной ласки
ласки для души, лукавят так красавицы. Стой, дядя, грудь мою не гладь, не для тебя-то благодать, коль трогать, цену убавлять, лукавят так красавицы. Стой, дядя, не балуй с собой, не ублажай себя игрой, ведь неудобно спать с тобой, лукавят так красавицы. Все это написал Талиб, кто прочитал, пусть не винит. В печали я остался жить, когда ушла любимая. Сейчас коротенькое стихотворение, которое я помню с маленьких лет. У меня бабушка с дедушкой точно знали, я когда прочитала, я сразу вспомнила. О чем они шептались? О чем они шептались? Когда стряпали пироги. Фатима, дружочек мой, а сегодня что с тобой? Пирожок поспел снаружи, а внутри еще сырой. Коль, Бадига, любимая, не веришь, что скажешь, коли скорбь в лице узреешь? Видать, я не совсем познал тебя, лишенцем гонишь от дверей меня. Зачем сурово, Бадига, со мною, в слезах моих утонешь с головою? Коль в самом деле ты меня погубишь, посмотрим же, кого тогда полюбишь. Пускай в пути любовь не повстречаешь, пускай с другим ты счастья не познаешь, пускай накроют беды, словно тучи, и слезы сожаления измучат. Пусть будет муж злодеем и буяном, стенай, терпи под этим грубияном. Он как собаку прогонял бы от себя, заставив мучиться от ревности тебя. Или женится шельмец один известный и подожжет тот дом, где жить невесте. Пусть красоту не удосужит взором, пускай бранит лицо, покрыв позором. На груди пышные положишь ты его, и смехом радостным зальешься для него. И днем и ночью он твою покорность пусть не заметит или сочтет за вздорность, или пусть забудет о тебе судьба, или пусть за старца отдадут тебя. Пусть бы усы его, как гвоздь, скребли невольно, пусть бы с лица и тела пот стекал невольно. Пускай бы, как самумный ветер, он дышал, пускай бы в нужном месте свой ущерб познал. Играть в любовь уже не смог бы он без сраму и мучил бы тебя всю жизнь тем самым. О, Бадига, не будь в обиде, клял шутя, пускай обид не будет у тебя. Коль посетят тебя все эти беды, не взять мне пользы от такой победы. Хоть за нас водишь ты, приняв за простака, погорячился я в словах наверняка. Зачем же, Бадига, душа твоя в обиде? Ответь мне, отчего не хочешь видеть? Ты свет очей, душа родная, Бадига, пусть не узнаешь этих мук ты никогда. Я услыхал, что сватался на медне тот неуч парень. Потерпи, помедли, коль выберешь невесту ты в мужья, он опорочит в судный день тебя. Хоть ты красиво, за невежду выйдя, жизнь проживешь, почета не увидя. Ты, Бадига, не знаешь мир весь этот, изменчив он, скажу тебе об этом. Ведь и до нас влюблялись и любили, а где сейчас? О них уже забыли. Кто знает, Зулейха Теймуза Шаха дочь, сгорая от любви, стенала день и ночь. Так бесконечно тосковала и вздыхала. Юсуф мой, о Юсуф, Юсуф, все причитала. История и эта все ту же цель нашла. С любовью вместе покинув мир ушла. Сейф-Мулюк, Египта шах наследный, все шел, скорбя во тьме, исчез бесследно. Так говорил: любимая, услышь меня, о Бадига моя, о Бадига моя. И тезка так твоя к тому, стремясь, все шла, жила или нет, в небытие ушла. И вспомним гения влюбленности Меджнуна,
О, Лейла, Лейла звал, закончив жизнь безумно. Известный тем же прежде жил еще Фархад, он с именем Ширин сошел в горящий ад. Как в этот мир они пришли, так и ушли. Из мира этого в загробный перешли. Теперь и я на эту нить нанизан. О, Бодига, взывал тоской пронизан. Не трать впустую, Бодига, весну ты эту, прекрасные закаты и рассветы. Пора настала жить, любя осознанно, ведь для любви объятья созданы. О, Бодига, ведь эта жизнь чудесна. Проверить хочешь, стань моей невестой. Смотри, коль за другого ты пойдешь, наверняка в болото попадешь. О, Бодига, не похваляйся красотою, решайся, стань моей женою. Подобно краске красота линяет, какие на заре она растает. Меня бросая, не кичись собою, закроются все двери пред тобой.